Ну и наступные добий сегодняшнего вечера достаточно швидко. Ну і також може стати окрасою сьогоднішнього вечора. Цей біль цей бій Абдель Хафіт Бенчабла наш добрий знайомий проти Олександро Ганзоль. Ганзоля на ваших екранах так само супердебюта зі світлої серії боксу. Перший поєдинок проти Ентоні Кембала Юсейнока з дострокова нокаут у четвертому раунді. Потім бій проти Леандро Андреса Луни. Аргентинця 50-45 просто не залишав суперникам жодного шансу. Олександр Гонзуля 21 рік має серйозний зрост і серйозна вага. Вага вже нагадаю, 81 кілограм. Ну і тут же В'ячеславе може бути що завгодно. Нокдауни, нокаути тут же хлопці дуже важкі, але й суперник Суме суперник. Ну, в принципе, как и у всех сегодняшних хлопцев. Наши, очень серьезные, будет наисильнейшие, как мы уже сказали. 27 да, С такими, такими Ганзуля в, в СБ еще не встречался. Да и вообще он совсем недавно перешел, что называется, во взрослый бокс. Две победы в активе у Ганзули. Он уже имеет определенный опыт. И в первом бою, кстати, над Энтони Кэмпбеллом он вообще держал досрочную победу. Ну і Абдель Хафід Бенчабла. Алжирець, який вже ну, з першого сезону боксує всесвітньої серії боксу. Вже третя, здається, його команда. Поспіль боксував тут ще з 2010 року. Ну і двічі, двічі програвав нашому Олександру. Гоздік, ще у сезоні 2011-2012, коли Гвоздік боксував за Динамо Москва, тоді ще міста боксували, а Бен Чабла був у складі команди Астани Арландц. Ну а потім вже знову ж таки згадаємо двобій попереднього сезону, півфінал проти італійців, коли Олександр у дуже важкому двобою у Києві. переміг все ж таки цього кремезного так уже, знайома нам пані. Да, тоже, кстати, с Алжира рефери, что не очень, в общем-то, вяжется с форматом, потому что ну, нехорошо, когда и боксеры и рефери из одной страны. Но будем надеяться, что будет объективно. Многих побеждал Бенчабла в ВСБ. Это один из самых опытных боксеров в этом формате. С первого сезона принимает тут участие. Много команд поменял. Но вот уже второй сезон проводит именно за итальянцев. Тут он проявил себя очень очень неплохо. Побеждал он первом сезоне нашего Дениса по Ицику. Когда тот еще боксировал за азербайджанцев. Украинские атаманы тогда еще... А, их просто не было. Бенчаблу многие помнят, насколько это неудобный боксер на международном уровне. Так особо нічого серйозного не брав. Але постійно приймає участь і на чемпіонатах світу, і на олімпіадах. Перший раунд розпочався. Я лише хочу нагадати, що наступної неділі о 21.30 повертається програма про футбол. Та й взагалі будемо сподіватися, український футбол. Ми готуємося, готуємо до вас цю програму. Дуже багато ексклюзивів. Ну, вы, в принципе, знаете, что мы можем вас удивлять. Так же готуйтесь 2 березня, 21-30, повернення программы про футбол. Очень неплохо сейчас Гонзуля начинает этот первый раунд. Как э, четко подбирается к сопернику, особенно работа ног меня радует. Очень грамотно, по-взрослому. А Ганзуля. Сейчас работает. Несмотря на молодость, мы уже видим, что шансы в этом бою очень большие. Зажимает в углу Гонзуля соперника, обрушил граду тяжелых ударов. И Бенчамбли сейчас очень-очень легко. Он наверняка не ожидал такой прыти от соперника. 27 лет Абдул Хафиду. Придивляється, придивляється, Ганзуля так само у першому раунді до суперника. Хоча одразу ж намагається, щоб посмакував Бенчабла удари з обох рук від нашого Сашка. Затис Бенчаблу у кут. Я думаю, що ну, була змога принаймні подивитися останній бій Гвоздіка проти Дельхафіда. Є на чому, є така бібліотека, на чому готуватися. Дуже хорошо зараз провалює суперника і вовремя бросає свої комбінації. Александр Ганзули превосходно, просто восхитительно он начинает этот бой. И даже появились, как по мне, какие-то а, шансы и варианты на досрочную победу, если так будет продолжаться. Хотя мы знаем, насколько, конечно, Бенчабло стойкий а парень. Бывал он в нокдаунах, но вставал и продолжал бой. Бывал в нокаутах. Ще раз миттєвості першого раунду на ваших ранах. Відмінна робота від Гонзулі, за тих суперника у Англійською. кутрингу. Right. Okay. Англійської. No. Підраховуєш там Даміяні. Тут сложно не согласиться. И you так тоже мнение и oh, судьи. It. Все трое отдают Александру Ганзуле первый раунд. Тут гадалки не ходи, все было очевидно. И главное, чтобы в таком же темпе, в таком же режиме Ганзуле продолжал. Можно держать победу досрочную. Бенчабло проигрывал. Нокаутом действительно было это во втором сезоне, когда он выступал за казахов. А с учетом того, что у Гонзули уже есть одна досрочная победа, и, в общем-то, его манера такая силовая. Ну и Вичу ганзуля как может перемогать, и силу своего удара Вичу, как ты кажешь, уже, в принципе, я думаю, понимаю, что такое бокс, всесвитнюю серию боксу, что уже Аматори, мабуть, в принципі, то закінчилися, та і аматорський бокс. Вже й дещо змінився. Ну і щодо боксу, звичайно, 28 лютого на телеканалі 2, 2 пряма трансляція з Києва, де українські атамани будуть боксувати проти команди з Алжиру. Отже, 28 лютого п'ятниця 19.00. Ну, кстати, вот насчет місця зустрічі з Алжирцями. Пока что. Я вижу, что это все-таки будут бровары. Терминал. Но это еще я знаю, что Ветсуткова это буду канал 2 плюс 2, и это будет 19.00. Да, но ну я к тому, чтобы все-таки подошли Куди болельщики, да, так? и все-таки поддержали наших ребят. Поддержка нам нужна. Хорошо сейчас уходит атака соперника Гонзуля. Мы видим, держит руки на месте. И хорошо работает и корпусом. Круговые удары. Все четко. Но темп немножко снизился. Бенчабло с опущенными руками. Перебрал он эту итальянскую манеру. Такой разбросанный боксер. Но при этом очень неудобный и непредсказуемый корявость это мешает предугадать, в общем-то, что будет делать соперник. Ну, действительно, сможет возможно, он своими этими ударами Стоит Стовицетково, подтверждено, бачили. Но вот Ганзуля таки агрессор у нас. Другий раунд поспельце, это приятно. Ну, видимо, он вынужден сейчас немножко делать паузы, понимая, что бой может затянуться, насколько так не возьмешь этого опытнейшего алжирца итальянского легионера. И, в общем-то, тут нужно более грамотно распределить свои силы. Спешить некуда. Можно выигрывать. И, и так, есть все для этого у Гонзули. Сейчас немножко застоялся, прижал соперника в угол и почему-то принял удар на себя. Посложнее раунд выдался для Нашого отамана, але надіятися, що все такі победа будуть занімувати трохні. Дев'яні у другому після другого раунду перейшов на італійську. Ну, Погоджусь з тобою. Краще запрацював не швидше, більше комбінацій. Бенчабли. Чи то... Паузу взяв Ганзуля. Ну, в другом раунде наврядчика. боку куча, Правильно так уж сказал, что его разумев, что придется все пять раундов. Да, ну вот видим, мнения судей разделились, и второй раунд Ганзуля только у одного судьи выиграл. Двое других, к сожалению, дают Бенчабли. И это, в общем-то, звоночек для нашего атамана, что так дальше нельзя. Ну, будем надеяться, что это такая стратегическая, в общем-то, была пауза. Он снизил темп, чтобы, в общем-то, поднакопить сил на оставшиеся раунды. Навязывают трубку. Бенчабло принимает ее Ганзуля потому что он ее любит и знает, как себя тут вести. Отгоняет соперника снова Гонзуля. Тут с размаха откровенные такие удары, размашистые. Ну, вот такі коряві, наносить бенчабло, Но а, при цьому вони дуже дуже очень, очень опасний. бути внітним українцям. Ну і вже третій раунд, можемо так сказати, поспіль. Бенчабло працює, притиснутий спину до канатів. А Це все завдяки роботі, швидкій роботі Ганзулі, його наступу, його ударом. Ну і тут ця пані так само. З, як вже сказав мій колега В'ячеслав Коначорний, так само з Алжиру, як і. Бенчабла. Ну и общем, не ни на что не натекаем. Ну тут и работы, в принципе, у рефери особо нет. Бой при всей корявости Бенчабла более-менее чистый. То есть нет каких-то грязных приемов. Но неужели Гонзулю подустал и все силы растратил в первом раунде? Очень не хотелось бы, чтобы так случилось. Свои бомбы выбрасывают сейчас Бенчабла. Но Класно працює корпусом зараз Гонзо. Знову ж таки, згадуючи попередню зустріч з німцями, наше спілкування з тобою з Соболевським. Як він, коли ми спитали за те, що ж так Ча, просто за перший раунд наш Петра Осказ, але ви б чули, що казав Валентин Соболевський, що так просто не треба, почувся. на зрозумілий мові и Петраускас, я думаю, что, когда мы его уже побачимо все пять раундов Петраускас будет просто летать, над Рингом, потому что, да, ну так, умеет сказать, Валентин Тим Да, но а мы тем временем видим, что штурм продолжается от э, Бенчаблы, множество силовых ударов и атак от него, к сожалению, пропускает иногда Ганзуля. Почему-то перестал обращать внимание на защиту, опустил руки зачем-то. Начинал так хорошо, и защита была плотная. А сейчас вот, видимо, он тяжело дышит. Какая-то вялость в его движениях, да и в ударах появилась. И это всего лишь третий раунд, к сожалению. Видно, видно по всему, что физические кондиции не самые лучшие сегодня у Александра Гонзули. А боксировать еще немало, еще два раунда впереди. С одной и стороны, с того, есть знаешь, шанс тут... что-то там исправить, но а с таким боксом, который мы сейчас видим, тут вообще тяжело рассчитывать на следующий раунд, мне кажется. Ну и тут не скажешь, Перлит, как в Аргентину, так? Mm -hmm. жиру Америки, Италии, ну, да. Также и далеко. Тут, в общем-то претензии только может сам себе, наверное, делать Гонзуля в своей физической форме. Поясно мне, Дамьяне. Пам-пам-пам-пам. Что за друзья? Вы тут рабочий. Самый мой рабочий за Россию Газу. В боксерском международном Максим, языке. Кроме цитрового международного боксерского Денчабла наверняка понимает, что от него требуется, и бон, бон, бон. мы видим, что а после первого тяжелого для него раунда, как бон. он перестроился, бон. и бон. сейчас настоящий ад устроил для в этом раунде. Давай. У нас, в общем-то, такие надежды были, да, после первой трех минутки. Ну, тут мы видим, естественно, отдали Бенчаду третий, третий, третий раунд. И так все хорошо начиналось для Гонзули, и все так повернулось в точности до да наоборот. Теперь уже и Бенчабло может рассчитывать на досрочную победу. Но будем надеяться, что такое понятие, как э, второе дыхание, в общем-то, знакомо Гонзули, оно у него откроется. И он выиграет оставшиеся раунды. Только таким образом можно рассчитывать на общий, в общем-то, Успіх в этом поєднки. Та й на ногах можна і попрацювати, тому що бенчабло так, що У нас людина із ударом. Можна так приймати просто на обличчя, на голову удару суперника. І ось так от до канатів, до канатів, до кута. Це головне, мабуть, зараз. Так само Физически. мені здається, ти знаєш В'ячеславе не так же легко дихає і Бенчабло. Так, да, але по всьому видно, що він... От -от С таким дыханием он может в таком темпе проработать весь бой. И оставшееся время рассчитывать на то, что Бенчабла устанет, не стоит. Мы видим, к сожалению, и вынуждены констатировать, что силу Ганзули осталось очень немного. Да, пытается он какие-то спорты делать, но этого мало. И видно, что сил осталось очень очень немного. Энергоресурсы на исходе. Каким он был жестким в первом раунде и э, как Возь сейчас он выглядит вперед. Суперники еще сильнейшие. Я про плей-офф. Ну, что есть сейчас, звучально. Не, еща, ча, не и будем, сам да. Далеко загадывать. Мы тут говорим о том, что идет борьба за, первое, за первую позицию в нашей подгруппе. Очень мы хотим выйти с первой позиции, чтобы встретиться с, четвертой, с э, э, четвертой командой в другой подгруппе. Но видим, что у итальянцев такие же планы. Похоже, что итальянцы намереваются взять очень жесткий реванш. Напомним, что первая матчевая встреча украинцев с итальянцами закончилась со счетом 4-1. У нас дома, на Украине, в Украине. И все идет к тому, что сейчас могут четвертую победу одержать. Итальянская... Итальянские громы громят нас, к сожалению. Но напоминаем, что после этого противостояния финальный бой. Супертяжелый вес. Егор Плевака против Михаи Мистера. Ну и так само хочется нагадать, что историческая подія будет 2 березня на 2 плюс 20. Бей Ломаченко за титул чемпиона света с другого боя. Может вписать свое прозвище Слово батька, в принципе, Василия Ломаченко, историю светового бокса. Следуйте за анонсами на телеканале 2плюс2 Вы вы узнаете, о котрий Цей вечер, правильно, правильному Вячеславу сказать, рано боксу. Да, Все узнаете. Да, марта для Америки. Это, этот бой будет проходить. Ну, а для нас это 2 марта, рано утром. Заводите будильники и поддержите Василия Ломаченко, поддержите за него кулаки. Он хочет Говорить историю, а страна, наша страна поддержка ему нужна. Знаешь, что такое международная мова, так? Да, ну трудно не согласиться, конечно, с, Давай, с тренерами. Будь казаком, Ганзули, Гонзули, б да, б потому что, что, что так хорошо начал первый раунд. И такое <свист> объяснение, что все силы там и оставил в первой трехминутке. Как же так? Ну, знову ж таки, ми В'ячеслава згадую, знову ж таки, як ми спілкувалися з Соболевським, як він тоді про Елліса Пітравського сказав, що ну як можна здохнути у першому раунді, він же боксер, він був на Олімпійських іграх і ось зараз ми почули. Ось, Соболевський просто не розуміє. І тому накачує так Ганзулю, що ось у першому раунді просто дійсно виніс того бенчаблю, затись забив, а потім... Ну, где-то схожая ситуация, хотя, в принципе, в, в случае с в, тем литовским Тайсоном, да. Петраускасом там был более конкурентный бой. И даже, я бы высказал, сомнения по поводу победы тогда соперника можно было вполне отдавать и Петраускасу. Да, он тоже подустал, но это общая проблема вот таких силовиков в ринге, которые рассчитывают на, в общем-то, ранний такой штурм, на жесткий старт, и потом просто им не хватает сил на завершающую стадию поединка, к сожалению. Ну, спишем это на неопытность. Напомню, что только недавно из э, юношеского бокса перешел во взрослый Александр Гонзуля. Опита йому не вистачало з такими, кут Бінчапов. Ну, 21 рік Ну і Хочеться ще сказати, що офіційний сайт ем, дає вже пари наступного вечора, Які ми відбоксуємо у броварах у терміналі. Санбой Дусматов, Аррама Вагян, Іван Голуб, Роман Головащенко, що головне Денис Бірінчик. Да, наконец-то мы увидим Дениса Беринчика в ринге. Но вот тот состав, который мы назвали, может еще и поменяться. Во всяком случае, уже которая матчевая встреча проходит именно таким образом. Постоянно парочку, а то и больше боксеров у нас меняются перед противостоянием. Ну, сами понимаете, все может произойти, кто-то может заболеть или еще что-то. Так что вот так вот. Пятый раунд у нас э, заканчивается. Не так много времени у Ганзули осталось. Э, шанс на досрочную победу, будем надеяться, у него есть. И вот так угу. с опущенными руками сейчас тоже подходит он Бенчабли, который начинает тоже позерство там показывает, насколько ну, он, он работает есть. на ногах. Да где же они все были? Чему не демонстрировали это по предыдущем полуфинале, сезона. сезона? Там что-то никто не танцевал. Да, ну вот эта вот манера уже м, больше любительская, когда концовку просто решил про танцевать Бенчабла. Вашка, Вашка, Дыхая Ганзуля, ну знову ж такие таки суперники, как у наших хлопчик сегодня. не с на ваших экранах, сынали, все, все сидят, ну радости, майже нема, Паша Ищенко так само на ваших экранах. Да, радоваться не, нечему, к сожалению. Все идет к тому, что и четвертый бой мы проигрываем. В любом случае, для Александра Ганзули это превосходный опыт. Есть над чем поработать. В первую очередь, это, конечно, был нас Ваш ты, Ну Ну, Действительно, такие спалах. В первом раунде как шел вперед Гонзуля. Ну, з іншого боку, ти знаєш, якби він так ішов всі п'ять раундів вперед, і так виносив суперників, йому б не було чого робити у цій серії боксу. Можна було одразу йти у професіонал. З іншого боку, з 21 рік хлопці, він на ваших екранах також не слід подякувати йому сьогодні. Він виходить в ринг, він не боїться своїх суперників. Він боксує за команду українські атамани. В будь-якому випадку, поразки, не. це все досвід. Сподіваємося, що цей досвід до... Дал... Ми побачимо наступних двобоях, ну а зараз реклама.